Сьогодні... Ну, Доброго дня. Сьогодні ми зібралися на прес-брифінг з теми кадрового питання в Херсонському виконкомі погляд депутатів громадської ради. Наші спікери це Олександр Мошнягул, координатор громадської ради при Херсонському міському голові. Ібрагім Сулейманов, член громадської ради при Херсонському міському голові, член конкурсної комісії з кадрових питань міської ради, і Віталій Богданов, депутат Херсонської міської ради, і лідер фракції Укроп і голова постійної комісії з питань антикорупційної політики, сприяння децентралізації, розвитку місцевого самоврядування та громадського суспільства свободу та інформації. А тоже, будь ласка, прошу распространять бумагу Золото-Санкт-Петербурга, представить позицию, мы будем подчеркивать испытания вчерашнего сессии. А ну, да. И... Значит, о позиции. Я такие сначала что, элементы оппозиция громадской рады, да? Значит, громадская рада является коллегиальным органом, где представлены разные организации разного направления деятельности и абсолютно диаметральные самые разные ну, люди, с самыми разными политическими взглядами. Поэтому, если есть позиция общественного совета по кадровым вопросам, конкретно, да, если мы говорим о персонале, то она, скажем так, является результатом обсуждения, согласования мнений, такой результирующей. Значит, для нас поэтому принципиально и важнее не то, значит, как бы, ну, в общем, для совета, да, кто будет представителем, вернее, кого порекомендует совет, а сама процедура. То есть здесь, как бы, может быть правильно, да, утверждение, что важен процесс, а не результат. Значит, я думаю, все присутствующие знают, слышали о том, что Общественный совет накануне выборов подписал значит, угоду про спиопрацию. Громадская рада подписала угоду о сотрудничестве с Минским головой, где значит, первым пунктом как раз речь идет о согласовании, скажем так, или ну, да, с учетом мнения мэром, позиции общественности. То есть согласно этому договору городской глава значит, совещается с... Громадской рады по поводу кадров назначения. Там были, наверное, читали вы об этом, определенные в начале сложности, процесс с определенным уровнем отрегулирован. Сейчас вот уже у нас в общественном совете происходят консультации. Да? Но тут проблема. И проблема уже не в общественном совете. Проблема, скажем так, в нашей городской власти, которая ну, очень долго определяется с представителями, на должности, значит, непосредственно заместителями городского главы, городского главы да, значит, вот у меня возникает вопрос. Либо у нас ну, недостаточно талантливое население в городе, и мы не можем найти там 3-4 человека для того, чтобы утвердить их на должности, значит, заместителя городского главы, либо значит, люди либо не хотят работать, либо вопрос излишне заполитизирован. То есть мы имеем значит, закон, который предполагает, что городской глава вносит свои, свои кандидатуры, да? но депутатский корпус, с другой стороны, эти кандидатуры. Значит, рассматривает, принимает по ним решение, утверждает. И в принципе, ну, насколько я понимаю, идет согласование постоянное между мэром, между лидерами фракции. Да? Между мэром. Мэр с одной стороны, лидер. Ну, да, нет, да? я, нет, я сейчас скажу. Но... У да. Задача эти встречи происходят. И в принципе, как бы, вот своей личной, я пока не могу говорить, за весь общественный совет. Значит, с моей точки зрения, вот такой вот взаимный процесс, да, когда, мне кажется, политические приоритеты, они стоят выше над интересами, скажем так, города, поэтому очень долго происходит процесс этого согласования. По каким-то причинам кандидатуры на замок, не устраивает ту или иную сторону. Да? И вот что касается, ну вот это как бы политический результат. Что касается общественного совета, ну мы вот не знаем в этой ситуации, как действовать. Потому что общаясь с депутатами, с мэрами, с мэром, значит, у нас вопрос, а кого обсуждать? Если у нас на начальников департамента есть конкурс. Ибрагим Терятович, конкурсной комиссии. Мы определились, уже сказал Стас, да, мы определились с мэром, что мы приглашаем соискателей, на начальников департаментов, слушаем их, задаем вопросы, потом даем свое, свои предложения мэру, и процесс от нас сейчас работает. Мы уже согласовали две вакансии. То по заму, знаете, когда у нас возникает за день, за два неочередная сессия, общественный совет просто технически может не успеть рассмотреть эти персонали. То есть мы значит, пошли по пути, учитывая то, что опять же у нас никакой нет официальной информации. Проекта решения о выдвижении кандидатов мэра на сайте нет. Поэтому мы исходим из слухов, мы исходим из каких-то предположений. Поэтому общественный совет предположил, что, наверное, будут выдвигать Черевка Иванушкина, да, так как они вот там, по травке, я не знаю, какой там статус у них сейчас, да? ну они как бы воспринимаются как... Потенциальные кандидаты на замов, мы пригласили на общественный совет, потому что мы не знали, кто еще ну, реально может претендовать значит, на должность зама. Появилась информация, пообщались с мэром, что будет претендовать Казаков. Да? Ну, Казакова не успели обсудить в нашей группе, потому что, вернее, как собрать уже совет мы физически не успевали. До вторника, я так понимаю, вопрос не поднимался вообще. У нас есть группа в громадской рады в Фейсбуке. Там несколько человек успели высказать свое мнение, поэтому такую кандидатуру мы не согласовали. То есть для полноценного обсуждения значит, просто не высказали свое мнение большинство членов общественного совета по Казакову. Значит, поэтому для того, чтобы общественный совет мог полноценно, да, скажем так, реагировать на кадровую политику, вносить свои предложения, необходимы какие-то, например, оптимальные условия. Должно быть определенное решение той или иной стороны кандидата депутатов. Да, мы тоже, если бы вы сказали, что вы будете предлагать мэру каких-то кандидатов, общественный совет всегда тоже как бы, может обсудить эти персонали. И с другой стороны, значит, не хватает иногда времени, как в случае с Казаковым. Да? Там один человек был против у нас, по-моему, из членов совета. Группа ну, скажем так, половины нет за, там порядка 10 человек. Вот, я но... Против, а кто еще против? Ну, я против. ну да, да, кто? И лайк, и это лайк еще. И лайки под моим постом тоже Нет, люди же. Ну у нас же как? У нас человек пишет, я поддерживаю, я не поддерживаю. Ну, лайк можно и... Ну вы задали уже вектор, можно. Нет, нет, я заканчиваю. да? Последний этот вектор, мне кажется, конструктивный. И последнее. У меня, как у руководителя общественного совета, уже такое вот складывается мнение, так как у нас депутаты и мэр не могут определиться да, в легком вопросе. Значит, у меня, наверное, возникнет инициатива внести предложение на замок от общественного совета. У нас есть достойные люди тоже, я думаю. Но, знаете, наши замы, которые были до последнего времени, Черефо, Иванушкин, кто там у Трибух, да, вот они тоже, они до назначения каких-то особых э, высоких должностей не занимали, там это поступ тот же начальник отдела был, да, Он, поможет, «Милиция. Милиция, Коммун, в коммунальном, этом подразделении. Поэтому достаточно такого же уровня фигуры у нас, вот Ибрагим Телятович и другие коллеги, которые имеют опыт управленческий неплохой в бизнесе, в государственной сфере можно будет предлагать своих представителей от общественного совета. Так вы скажите по Черепко и Иванушкину. Почерепу Иванушкину совет определился, да, он поддерживает их о том, чтобы мэр внес эти кандидатуры на сессию. Ну, если можно, я два слова скажу. Да, Очень да. много рационального Александр сказал, задал ну Давайте определимся в первом. Кто имеет право выдвигать выключенных компетенция мэра? выдвигать и на замов, и, скажем, и, скажем мы не сказали о такой важной должности, наши черные дыры, которые я бы из КП переименовал в КЦ, информационный центр, это коммунальные предприятия. Выпущая компетенция призначение директоров, это мэр, мэр города. Это очень важный момент, и если мяч все время на его поле, вот вы сказали, он консультируется с депутатами, но это не так. Вот возьмем, давайте возьмем самый свежий пример, последняя сессия. Он только в понедельник подписал распоряжение о проведении внешней сессии. Когда проводить, он вообще на 9 часов собирался портату собрать, а в 10 проводить сессию. Это недопустимо, и поэтому высказанное ему Фе, он услышал и провел его накануне вечером. И там тоже был определенный хаос, и на Корт Ради веч вечером в понедельник не было сказано ни одной кандидатуры. Может быть, я с голосом и суд повтор. Это что за подход? Это капленные карты, это мы играем под столом, под одеялом. Если есть какая-то кандидатура, и эта кандидатура будет вице-мэром города, ее нужно обсуждать, ее нужно показывать, не стесняться, не просто вытеркивают ситуацию, когда там не собрались все депутаты или не смогли собраться так быстро, потому что, вы вчера была на сессии ну, минимальная явка. Кандидатуры нужно обсуждать. Они должны ходить по фракциям, встречаться, общаться, доказывать свою, свою Ну и я бы все-таки говорил о мэре. Вот вы так мягко уводили в сторону. А подождите, а чем отличается <coughs> нанятый? Он, да, избранный человек, это выборная посада, как, скажем, заместитель. Вы обошли этот термин. В законе четко есть, заместитель является выборными посадами. И выбирает, их утверждает именно депутат. Да, Мэр да, только да. предлагает, а их нужно утвердить. Если они не утверждены, они не могут работать. Поэтому да, такой казус э, патронатов да, спросил. Да, да. Давайте зададим вопрос мэру. А где его план работы? Где его видение команды, видение да. процессов? Я вот сейчас готовлю аналитику по коммунальным предприятиям. Вы знаете, мы от одного пожара к другому, Ну вот самый нашумевший этот КП Непровский. Можно по-разному относиться к руководителю, но результатом работы любого руководителя есть цифра. По факту на сегодня больше 4 миллионов убытков. Мы просто устанем тушить. На этой сессии мы тушили убытки электротранса, где завышенный коэффициент. Там 10 миллионов. Так, но ну, если это все кучу собрать, ну, никакого бюджета не хватит просто не Исходя из этого, я бы ставил оценку организационным возможностям сегодняшнего мисскулного. Первое, он обязан наладить диалог с депутатским корпусом. Второе, предоставить свою программу, как он видит не только первого зама, не только замов функциональных. При этом, конечно, может быть ваша помощь, наша помощь, но моя реплика на последней сессии, вчерашней сессии, все рабочие группы, все комиссии только из депутатов. А где те, кто получает зарплату? Ну, в частности, по спорту скандал на сессии. Докладывая, да, человек вообще есть, даже не из профильной комиссии. А где начальник управления? Он не ходит на комиссии профильные. Он не ходит. Пришел мэр, пришел секретарь совета, пришли четыре головы комиссии, а начальник управления не пришел и никого не прислал. Он занят. Поэтому сейчас в этой ситуации мы готовы поставить на мэру. и я говорю не только мнение свое, а мнение лидеров фракции большинства. Мы четко сказали. Нет никакой проблемы. Владимир Васильевич, объявите профессиональный конкурс с четким указанием номинационных требований. Ну, например, там, до 30 лет, или там, по возрастным, по учебе, допустим, люди владели языками и так далее. выбрали 5-6 претендентов, не надо одного, не, будет одного победителя. А уже из 5-6 проводите личное собеседование и кого-то выбираешь В чем проблема? Ведь мы же выбираем не партнера по бизнесу, он выбирает Функционал. Он выбирает э, тот человек, который будет работать. Может, таким путем пойти? Они а выбирают просто из друзей, может, их просто там и нет. Такая вот позиция. Можете, пожалуйста, немножко прокомментировать, власный, а ти, после вчера выносились. А а, чего у вас есть пропозиции на эти кадровые а, посады? Вчера кадровых посад не было. Mm -hmm. И наш четкий вопрос, будут, я не уверен, что на 25-е. Сегодня голосов, скажем, под Козакова нет. Это объективно. То есть мы проводим такой опрос внутри депутатов, их просто нет. было, было, было интересное предложение, оно было озвучено, в том числе и мэром. исходя из его личных отношений, это, скажем, Ленецкий первый зам, это Лапушинский, один из заместителей на место Иванушкина, и Черевко как компромисс с той части зала, назовем его левой части зала, как представитель той части. Вот это такой баланс. Выкранка сказал, что подумает. Он не сказал ни да, ни нет. это, Слово пакет ему выбирать. Это, в общем-то, он, он, еще раз, по закону вы, э, выдвигает только мы. Депутаты выдвинуть не могут. Мы можем предложить, рекомендовать, как и вы. Тут это вот это мы понятно. с вами в одном поле. Да, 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 я же понимаю, закон. Так, я ж, Поэтому я здесь... Мы, ситуацию. Мне кажется, что старая команда мэра, которая держит его, как гири по ногам связывает, они доводят ситуацию до обсуд. Ну, Хочешь оно да, умер. Перезагрузки. И речь и, и речь идет не только о замах. В данном случае замы могли, знаете, как кронил принц и править. Здесь речь идет о начальниках управления, о усилении. Есть, ну, давайте возьмем департамент ЖКХ, о коррупции. Что случилось, мол? Она сидит спокойно в этом же помещении. Нам пообещал, он дал ей маленький стол, маленький знаете, как сказки, маленький стульчик, кто съел, Сидит в маленьком кабинете, но сидит рядом с приемом. И все потоки на них. 12 марта вскрытие конверта. Как вы думаете, кто там победит? Кто там участвует? А теперь, кстати, вот для вас, для журналистов, это затравка, это, абсолютная абсолютно вообще очень никто об этом не знает. А кто из вас знает, какие основные квалификационные требования? Вы будете в шоке. К участникам тендера по ЖКХ. Вот скажите, никто из вас не скажет. И вы этого никогда... А давайте так и спрошу. А кто из вас видел фирменную одежду на улицах города? Там КП, Днепровский, там Гарантия. Деньги списываются. Одну курточку, да? Без КП. Видела гарантию, я ее проверял. Гарантия есть, а КП нет. А у нас, смотрите, есть ТО в Шумен, Шуминский Шуменский и так далее. Есть КП Шуменский. Есть КП Днепровский, есть ТОВ Днепровский. И сказал, так Такое квалификационное требование главное. Оно там несколько раз прописывается. Это наличие фирменной одежды. Фирменная одежда. И что возникает? Допустим, я Молна. Я сижу, я провожу тендер, да, организовываю Приходит моя знакомая Зара, она мне нравится. Зара хочет 3 миллиона, выбирать э, Непровский район. Я говорю, Зара, ты побеждаешь. А хочет Саша за полтора миллиона. Саша, у тебя нет фирмы надежды, уходи ты мне. У нее тоже нет фирмы надежды, но я этого не заметил. Я решаю. Вот такой маленький, простой механизм. Потому что мы попросили предъявить эту одежду, а ее нет в природе, понимаете? А люди уже выиграли несколько раз, победили. Нет, не старая, не, ее просто нет. Если он надо идти и вырвался с я, я, разобраться. Разобраться. я немножко дополню <свист> Александра, но у нас действительно была скорая демократичный орган. И разные точки зрения присутствуют. Я, например, что касается конкурсной комиссии, мое четкое убеждение, я пытаюсь донести, то есть конкурсная комиссия не должна быть открыта. И, и, и то, что сейчас происходит, это, ну, на мой взгляд, нельзя назвать конкурсной комиссией, это больше такое заулированное, что-то такое -то перетасовывание... Скажите, кто там есть перетасованный колод. Поэтому конкурсная комиссия, настоящий открытый конкурс. Ну вот смотрите, возьмем Украину. Какая из областей сегодня наиболее динамично развивается. Понятно, что в кавычках может, но тем не менее, какая из них развивается наиболее? Львовская, Винницкая. Ну, ну, на мой да. взгляд, Одесская все-таки область больше. Совершенно и развивается, и Винницкая область, но они все-таки немножко давно. Одесская область, я беру за пример, почему? Потому что пришел новый человек, который объявил открытый конкурс. Конкурс был скажем так, на всю Украину, и люди, которые хотели участвовать, абсолютно незнакомые друг с другом, абсолютно никто никого никуда не протаскивал. Это был открытый конкурс, где победили люди с определенными профессиональными качествами и пошли работать. Что происходит в Херсоне? Я такого не вижу даже близко. То есть нет политической воли изменить коренным образом то, что происходит. Приходят те же самые люди, приходят в основном те же самые люди, те же чиновники. Я вообще сторонник того, что чиновник должен как можно чаще меняться, потому что человек, который постоянно работает на одном и том же месте, он или же не профессионал, то есть он или же должен расти дальше как чиновник, или же просто менять место для тех, которые подростницу. Потому что иначе это все превращается в болото, собственно говоря, что мы имеем в виду сегодня. Поэтому конкурс должен быть открыт. Сегодня мы его не видим, к сожалению. Их состав комиссии, скажите, посту, Худковский, что поменялось? Ну, это не секрет, в принципе. Они на рыбалке там еще где-то, они вообще не ходят на рыбалку. Последнее заседание комиссии пришло из 24, по-моему, 8. 8. 8. человек всего лишь. кто ее утверждает? Ну, конечно, ну, ну, Є таке питання, чи взагалі є загальна така політична воля у раду і депутатського корпусу, щоб вимогу поставити перед мером, в тому що у необхідності цього конкурсу, саме конкурсу, а не о такого про... я, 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 зразил, я Можна я спочатку володимировича від цього і ногам. Да? Я начну з того, що ну я прекрасно розумію, що ми всі депутати утверждають, значить, і я не, Здесь не пытаюсь как бы увести в сторону от мэра его, ну я говорю о тех недостатках кадровой политики, которая есть, вообще это понятно, но я как представитель общественности, как человек, ну грубо говоря, которому многие вещи внутренние абсолютно не интересны, который хочет видеть результат. Я воспринимаю городскую власть как комплекс. Вы говорите о большинстве. Значит, если есть большинство, да, то есть большинство. Если, значит, и в этой ситуации, когда люди, простые люди, не видят результата, возникает вопрос эффективности взаимодействия или эффективности самого большинства. То есть... Александр, о чем? Сейчас вопрос прозвучал конкретно. Я, Я вас не раз Да, извините. Да. Я... Нет, сколько вы не выступаете? Вы уводите, нет, уводите. Не, не, понимаете? Я могу теперь перейти к положению. Да? Значит, о конкурсной комиссии положения.